Друзья, здравствуйте! Сегодня такое срочное видео и без никакой заставки, без ничего. Начинаем прямо сейчас. Идет речь о нодель кошельке и настроек. Начинаем. Друзья, здравствуйте! Сегодня такое как бы ЧП, да, чрезвычайное положение, можно сказать. Ну, все нормально, как бы мир еще крутится, да, и сегодня солнце выйдет тоже, так что все будет нормально. Но, друзья, есть пару вещей, я хочу вас предупредить, и хочу тоже поблагодарить подписчика, который мне сегодня написал и вот сказал об этой проблеме. Я извиняюсь уже, что он потерял такую маленькую сумму, ноделев, криптомонеты, так как он пытался переслать, значит, с телефона, да, с телефона свои монеты на вот эту страницу, да, друзья, где мы сделали вот 2-3 дня назад настройки, которые вам показывал. И эти криптомонеты у него не дошли. А потом он мне написал и как бы спросил, в чем проблема, да. Я подумал, что он, может, что-то не так правильно сделал в настройках, что-то ему там показал, объяснил, но в этом не было проблемы. Значит, он все по-нормальному настроил, но все-таки монетки не дошли. Да, все-таки я надеюсь, что он не потерял 1 000 000 евро. Ну, надеюсь, что он за 3-4 дня не намайнил себе 1 000 000 евро. Не думаю, но все-таки извиняюсь, да, но это не моя ошибка. Вот я сижу уже здесь, можно сказать, 4-й час за компьютером, сейчас который час без 10:05 утра у нас, да. Нервы практически были уже, вот-вот, я не знаю, взорвался бы, можно сказать, переискал все, вот весь интернет. Еле-еле, и то с какой-то такой удачей, можно сказать, нашел ответ в проблеме. Но и то не до конца. Сейчас я вам все это объясню. Значит, друзья, этот человек попытался переслать монеты на вот этот аккаунт, да, на этот кошелек, который на браузере находится, и у него не получилось. Потом, значит, я ему как бы объяснил, все было у него нормально на самом деле, да, значит, ошибок настроек не было. И потом я взял и я сам попробовал, и я заметил, что монеты у меня тоже не дошли, да, значит, я не всю сумму как бы переслал, а какую-то определенную маленькую сумму, такую тестовую сумму у меня тоже не дошли. Хорошо. В чем же проблема? Да, вот я искал, уже 4-й час ищу, никак не мог найти, и в конце вот с большим везением, наверное, тоже случайностью все-таки нашел. Смотрите, друзья, значит, вот эта страница, да, polkadot.jotes.org, да, она главная страница. Вот абсолютно здесь все как бы действует, работает и так далее. Но сейчас я вам покажу еще одну другую страницу. Видите? Видите вы разницу, друзья? Разницу вот здесь, видите вы, видите, здесь нолики стоят, да, значит, здесь стоят такие нолики, а вот здесь на этой странице, да, ничего не стоит, видите, друзья, вот в этом была разница, где я вот заметил ее и потом спросил себя, почему это так. До сих пор я не могу ответить до конца. У меня предположение такое, что какой-то баг, значит, с технологической точки зрения какая-то у него здесь проблема. Что я еще заметил, они здесь сейчас как бы в последнее время очень много апдейтов делают, да, и может быть, я предполагаю, что-то во время апдейта, что-то у них там произошло с технологической точки зрения. И может быть, они это сами пока не поняли, не заметили, да, или я вот другого как такого объяснения пока не могу найти. Сейчас я вам буду это все еще как бы рассказывать досконально. Все-таки, может быть, вы догадаетесь, в чем проблема, да, и напишите, было бы хорошо. Значит, друзья, разница в том, что, значит, вот здесь нету, да,
а вот на этой странице, видите, нолики стоят. Смотрите, друзья, страница называется nodalprotocol.io, да? Здесь она начинается, вот здесь, извините, вот здесь она начинается polkadot.jots.org, но если мы продолжаем дальше, здесь тоже стоит nodalprotocol.io. Эта страница, друзья, я нашел тоже в интернете. Это, можно сказать, то же самая страница, что и вот эта страница, да, вот polkadot. Просто она входит с другой ссылки, можно сказать. Да, это как бы субстраница, да, вот субссылка, можно сказать, но сама это как бы то же самая страница. И вот на этой странице, значит, вот здесь этих ноликов не видно, а это значит, что не подключается почему-то. Я вот уже пробовал несколько часов, да, значит, пошагово, как в инструкции написано, все это выполнять. Здесь никак оно не подключается. Но вот на этой странице сразу оно подключилось, друзья. Я не могу вам до конца ответить, почему это так, да. Но что я еще заметил разницу? Вот на этой странице, вот на этой второй странице, где подключено, да, я... Если перейду на Polkadot, вот давайте перейдем, сейчас мы switch сделаем, да. Видите, в правой стороне здесь оно крутится и не подключается. Какой-то здесь error написан, да. А что за проблема, я не могу понять. Если я сейчас перейду на Nodal и сделаю switch, то, видите, переключается без проблем. Давайте-ка сейчас покажу вам еще другое. Вот Kusama нажмем, да, switch сделаю. Видите, опять красное, что-то нет. А сейчас мы пойдем дальше. Сейчас я возьму и сделаю, допустим, вот этот центрифуга, да. Видите, центрифуга входит. И вот так на этой странице, значит, на некоторые можно войти, на некоторые нельзя почему-то, не подключается, да. На вот этой же первой странице, где я вам все это уже показывал, да, несколько дней назад, здесь можно без проблем везде переходить. Вот Polkadot, сейчас мы пойдем. Здесь у них все вроде бы, значит, действует. Вот, друзья, видите, подключилось. Вот я могу еще на какое-нибудь другое нажать. Сейчас давайте нажмем на, не знаю, там вот, на центрифуга, да. Видите, подключается. Значит, на этой странице как бы все работает абсолютно, да. Но вот есть одна проблема. Если мы переходим на Nodal, да, и заметьте, вот здесь еще вот эти три, вот здесь такие кружка, да, значит, via Nodal написано, via что здесь? Patrakat, Elara и via PinkNode, да, значит, здесь три штуки у нас. Переключаю, значит, на Nodal, я вот сейчас опять переключу. И видите, тоже все работает, но вот здесь этих ноликов, этого баланса здесь не видно. Почему-то не подключается. Я не знаю почему. Наверное, какой-то все-таки технологический баг у них или что за проблема, не могу сказать. Давайте сейчас на эту страницу перейдем, и я вам здесь покажу. Вот перейдем мы сейчас здесь на Nodal. И видите здесь еще разницу. Здесь написано Hosted by Nodal и только два кружка. Да, значит, третьего нету. Там написано via Nodal, здесь Hosted by Nodal и только два кружка. В этом тоже разница здесь. Я не знаю, почему так. Вот не могу ответить. Все-таки предполагаю какой-то баг, может, после какого-то апдейта у них, да. Может, они сами не заметили. Но что я сделаю? Я обязательно напишу суппорту, значит, Polkadot тоже напишу суппорту и техническому, а также от Nodal. Посмотрим, что они скажут. Может, они сами это не заметили, хотя это странновато, конечно. Вот так, друзья. Что, значит, я хочу этим вообще сказать? Что пока, друзья, никуда ничего не пересылайте. Значит, да, именно копите как бы майните ваши нодали, продолжая здесь, значит, на телефоне.
И пока криптобиржа не открылась, и пока я не выяснил до конца, в чем здесь проблема, никуда не пересылать, значит, ваши нодель токены, чтобы у вас они не потерялись, друзья. Вот так. Но сейчас я вам еще одну вещь покажу. Все-таки, если вы захотите попробовать что-то, да, я сейчас вам покажу один способ, который я тоже узнал, который намного легче. Как подключить, значит, вот именно на этой странице, друзья, вот на этой странице, где вам объяснял я вам, да, вот эти все настройки, там вот это ни в какую не... Вот я говорю, уже 4 часа сижу, ломаю себе из голову и еле-еле, и опять же, случайно как-то я нарвался вот на эту страницу, да, значит, через какой-то другой ссылочку, хотя на ту же самую страницу, да, вошел и вот здесь подсоединилось, а вот там не подсоединяется, да, друзья. Вот так, да, значит, на эту страницу, пожалуйста, пока ничего не пересылать, пока я не смогу вам ответить, да, в чем проблема. Давайте-ка я вам сейчас покажу вот на этой странице. Сейчас я сделаю следующую вещь. Я сейчас возьму и, значит, абсолютно все удалю отсюда. Так. Да, это тоже я сейчас удалю. Вот, все, значит, удалено. У меня больше нету аккаунта. И сейчас я вам покажу один способ, друзья. Только это действует именно вот на этой странице, друзья, да. Значит, как бы вроде то же самая страница, немножко она входит через другую ссылку, но вот здесь работает, а там это не работает, друзья. Смотрите, сейчас мы сделаем следующую вещь. Значит, все остается как бы так, да, значит, мы заходим сюда, переключаем на нодель, да, именно вот на этой странице, сейчас на другую, которую я вам показываю, через другую ссылку, можно так сказать, да, нажимаем на нодель, да, значит, на первое верхнее, все, потом switch делаем, закрываем и сразу же здесь берем, значит, без этого приложения для браузера, да, берем его, друзья, открываем, значит, новый аккаунт вот здесь сразу без приложения в браузере, не надо скачивать. Смотрите, что сейчас мы делаем. Мы берем и вот эти 12 слов, которые здесь есть, там мы просто их удаляем, друзья, просто удалите их. И мы возьмем, друзья, 12 слов, которые у нас в кошельке. Да, значит, в кошельке в телефоне. Именно на приложении Nodel Cash. Значит, вот на этом приложении внутри, в настройки, сейчас я вам покажу, вот здесь, значит, Geldbörse, значит, кошелек здесь у меня написано. Я нажимаю, значит, на этот кошелек. И здесь у меня будет вот эти 12 слов, друзья, да. Эти 12 слов надо написать вот сюда. И тогда автоматически, друзья, ваш телефонный кошелек, да, который вот здесь у нас где есть нодель, подключится прямо сюда, и вы будете видеть ваш счет здесь. Сейчас я вам это тоже все покажу визуально. Друзья, значит, я сейчас сюда задал 12 слов именно в том же порядке, как у меня и в этом телефоне, да, значит, вот в этом приложении. Как мне, значит, вот это приложение дает эти слова, также вы должны ввести их сюда, да. Проверьте еще раз пару раз хорошо, все ли вы правильно, как бы каждое слово внесли и так далее. Затем же, друзья, вот здесь... Внизу, видите, вот здесь Advanced Creation Options называется, да? Открывайте, да? Здесь у вас стоит наш шноркель. Мы должны его открыть, и этот шноркель надо убрать и сделать Edwards. Вот, я нажал на Edwards. Потом я иду дальше и говорю, что я все слова запомнил, но хотя эти слова... Да, значит, те, которые у нас вот на этом приложении, от нашего счета в этом приложении, да, ключевые слова. Потом я иду Next. Сейчас я сделаю тест-аккаунт, назову. Тест просто. Задам пароль. Идем дальше. Запомним. Save. И смотрите, друзья,
Видите, моментально же, мгновенно же мой кошелек вот этот подключился прямо вот, значит, на десктоп. Видите, вот здесь баланс. Вот, друзья, видите, стоит здесь 0,2889 и там, ну, дальше еще цифры идут. Вот сейчас это кошелек, видите, 6 транзакций, значит, я 6 раз посылал деньги, пробуя, ну, криптовалюту пробуя, значит, вот на этот старый, не старый, а на ту же самую страницу, но почему-то здесь она не выходит, я не знаю почему. Значит, сюда пытался посылать, пытался тоже также подключить кошелек, как я вот сейчас вам показал, вот на этой странице здесь. Никак, вот не подключается, вот здесь не показываете баланс. Значит, какая-то все-таки, я предполагаю, проблема с технологической точки зрения, какой-то баг, наверное, у них, да. А вот на этой странице, видите, сразу подключилось. Да, я надеюсь, вы все поняли. Просто, значит, без приложения браузера здесь, значит, вы просто заходите вот на эту страницу. Если вы захотите попробовать, да, нажимайте на «Добавить новый аккаунт». И, как я вам сказал, значит, убираете эти 12 слов и вносите именно ваши 12 слова, которые вот здесь, да, и все. И потом меняете, значит, там одну эту опцию, которую я показывал, да, перестраиваете, и все. И потом вот пошагово вы можете так сделать, и получается, что вы подключитесь. Извините, друзья, я вот немножко уже засыпаю, можно сказать, нервы тоже здесь были такие. Ну, как-то нашел, друзья, и хотел вас предупредить просто, что не посылайте, чтобы не потеряли вы эти монеты, да, надеюсь, много монет не потерялось у этого человека, но какая-то здесь технологическая, видна, ошибка, и продолжайте майнить дальше, друзья. В третьем квартале, осенью они хотят, в начале осени они хотят, значит, выйти на криптобиржу, я это уже говорил. И, друзья, что я сейчас заметил, вот эти сейчас вчера и сегодня тоже смотрел, все больше и больше ютуберов начинают об этом рассказывать, англоязычные, сейчас начинают набирать хайп. Я в одном видео видел даже, к сожалению, сейчас не нахожу больше. У одного человека он показывал в своем телефоне, сколько у них этих токенов было. Там было практически около миллиона или что-то такое. Ну, огромнейшая сумма. Почему я сейчас об этом говорю? Потому что я нашел одну вещь. Вот смотрите, друзья, сейчас я не буду нажимать на голос, так что это не мое видео. Но в одном видео я здесь нашел, у них был пресейл, да, значит, прежде чем этот токен вообще вышел бы, да, вообще, у них было такое пресейл, значит, и он стоил, значит, продали они 26,5 миллионов вот этих монет, и стоимость была до выхода вообще этой валюты, криптовалюты, да, 65 центов. А это очень хорошая сумма, друзья, для пресейла. Это значит, друзья, что когда они сейчас выйдут на биржу, то стоимость должна минимум то же самое быть, но это в худшем случае она будет больше. Многие уже говорят, что около $1, даже может быть уже несколько долларов будет стоить сразу, друзья. Так что майните дальше, набирайте монетки, и что еще вам посоветую, я тоже, да, мне тоже это подписчики некоторые сказали, но также я это как бы уже знал. Если вы идете в центр, да, вот где много там фирм разных, или даже если вы зайдете в магазин, где электроника, там начинает это приложение просто, ну, зашкаливать, как говорится, да, там пакет за пакетом идут. Так что в такие места ходите, друзья, не ходите как бы гулять в лес с этим телефоном, с этим приложением, там мало у нас приборов, хотя я тоже сегодня в лесу гулял с собачкой, там тоже иногда ловил, я не знаю как или где там, не знаю, у белочки или там телефон был какой-то, iPhone или бобер там не знаю, там на компьютере что-то там делал, но в лесу тоже пару пакетов я поймал. Но советую вам ходить в центр или же какие-то магазины, там у вас будет пакет за пакетом идти. Вот так, друзья, я хотел вас предупредить, значит, не переслайте пока на эту страницу никаких, значит, этих монет, да, пока я не узнаю точно, в чем проблема.
если вы хотите попробовать, то можете вот сейчас это так настроить, просто посмотреть, да, и никаких уже монет переслать вам не надо будет, а так как он уже автоматически будет подключен к вашему кошельку вот на телефоне, да. Друзья, вот все на сегодня, как бы такое срочное видео было. Я сейчас уже должен, уже начало 6-го, ложусь, пора мне спать идти, уже давно, кстати, но хотел вам вот эту информацию преподнести, а то как бы не было бы очень хорошо, бы, если какие-то монеты бы еще потерялись бы у людей все-таки, да. Все-таки какую-то ответственность я чувствую тоже, и еще раз все-таки я извиняюсь, но как бы это не совсем моя вина. Разберемся, что, почему, как. Все-таки нодель очень хорошая вещь, да. Еще раз повторяю, самая большая на данный, даже больше, чем Helium, друзья. Самая большая вот такая сеть для умных вещей. Да, и вот последняя вещь. Я вам оставлю тоже ссылочку здесь, хотя на английском языке, друзья, но вот здесь у них было выступление, да, вот эта вся команда, презентация была. Классная вещь, посмотрите, они там все это объясняют, интересная вещь. Я думаю, даже если вы английский язык не очень хорошо понимаете, вы все-таки поймете, что они хотели сказать. И оставлю вам тоже еще основной их канал, хотя у них там очень мало видео, там по 5 или 6 видео, но тоже, может быть, вам понадобится, друзья. Вот так, значит, туда не пересылать пока не выяснится, да. Вы можете попробовать вот именно так, как я вам сейчас показал, как вот так настроить, да, значит, а так вообще способы, методы настраивания есть разные, да, они разные, но ведут к одной цели, можно сказать. Ну, вот это один из самых простых, который сейчас вам показал, который я сам тоже недавно нашел. Вот так, друзья, на этом как бы прощаюсь с вами, да, не знаю, там подписывайтесь на канал, не знаю, колокольчик и так далее, палец вверх, если вам понравилось. До скорой встречи, пока.